Печь компании Экокамин. Называется РК-145. Такая печь отопительная. Печь-камин. Дымоход 120. Тут чугунный выход. Это металлическая плита обычная. Обдув стекла есть. Зольник здесь реализован следующим способом. Сейчас покажу, как он работает. Есть в комплекте специальная вот такая вот штука, типа чапельник. Вдевается колосник, вытаскивается и берется зольный ящик, который находится прямо внутри печи. В этом есть определенное удобство, так как когда зола накапливается и надо вытряхнуть зольный ящик, а вы ее не рассыпете. Вы просто достаете весь этот ящик и спокойно можно его выкинуть. Вот так вот осуществляется поддувало. Здесь подача воздуха в камеру сгорания. Ручка очень плотная. Печка на ножках. Приходит на поддоне. Вот такая вот печь. Все характеристики будут в описании объявления.